Всем привет, дорогие подписчики с галактики. Я немножко очень привычно снимать на компьютере из-за того, что так. А для монтажирования, как это? Ну вы поняли, для монтажирования у меня нет ничего. Я хочу сейчас вам в план Crazy показать самый легкий самолетик, который летает достаточно быстро и управляется хорошо. Ждем. Это не нужно. Нет, это самолетик. 49 деталей всего лишь. Вот. Помните, как он строится. Я вам покажу просто. Чего говорить не буду. Здесь так, открыли сюда. Ну и также вот здесь. Поверхность управления. Сюда. Ставим мы любой ракетный двигатель. Я поставлю супер. Теперь, что нам нужно? Понять, где это? Что же это? Да. Вроде вот это. Поле у меня стоят. Точно запись идет? Да, идет запись. Ставим пистолет вот таким образом. Потому что делаем. Ставим сюда кресло. Сюда и сюда. А есть пилотное, а есть обычное сиденье. Чем они отличаются вообще? Ладно. У нас будет главное сиденье пилота просто таким сиденьем. А теперь у нас еще одно оружие. Это
Чего ты сразу-то полетела? Чего ты сразу... Короче, я понял, что нет. Не нужно. Вот. Стройка. Так, 49, да. Сколько? Ладно, все равно эти добавляли. Так что... Снимали ключ. Это самый легкий самолет. Быстрый. Сейчас покажу, как он работает. Объясните мне ее корректовой. Стоп. Знаете что? Проверить. Вторую поршень. Так, быстро. Главное сиденье пилота. Вот. Пробуем. Что выйдет? Ух, это хрень какая-то. Хрень какая-то. Всем спасибо за просмотр. Всем спасибо, всем пока-пока.